Вот пойдем, выйдем на главную дорогу. Будем смотреть, что там еще. Здесь явно был какой-то памятник. Возможно, дядя Вова стоял и показывал: верным путем идете, товарищи. Ага. Но они какие-то нестандартные. Я смотрю, вот то огромное здание. И вот здесь какое-то здание есть. Сухофрукты. Здесь что-то у нас явно связано с жратвой. Здание относительно небольшое по сравнению с теми первыми. Ну, какая-то офисная писанина, куски дискет, печати. Ну, что-то офисное, в общем, явно. Да, скорее всего, какой-нибудь типа. Офисное здание. О, красная звезда. Тыл ВВС. Ага. Понятно. Понятно. А, это тоже что-то вообще-то со столовой связаны, какие-то плакаты. Ух, какой страшный плакат. Прям испугаешься. Смотри, какие. Акт ревизий. Ну, кто-то ведь, наверное, понимает, о чем разговор. Я что-то даже не хочу в это все углубляться. Это можно бесконечно листать. Охренеть. Я бы испугался реально таких картинок, особенно ночью. Жесть. Но вот это здание реально напоминает как клуб-столовая в лагерях, по крайней мере, с виду, со стороны. Что у него здесь за предназначение в военном городке? Вот что мы имеем внутри. Тлен и безысходность. Здесь был лифт. И куда-то еще ниже, в подвал. Ничего себе. Вот такой второй этаж. Это реально похоже, что какая-то столовка была еще отдельная. А здесь похоже, что была кухня. Да, просторненько. Светленько и просторненько. И это опять тот самый случай, где выкапывают бордюры. Это же такая редкость, а здесь именно так. Хоть просто в кромешном лесу еще нашлось какое-то здание. Вот просто вот в таком кромешном лесу. Сюда реально уже дороги не ведут просто ниоткуда и никак к этому зданию. Ой-ё. Как вот поплохело этому зданию-то уже. Ну, это снова какая-то офисная шляпа. Писанина какая-то снова. Так, на меня чуть не упал шифонер, его остатки. Остатки мониторов. Телефонов. Какой-то, блин, узел связи или
Хрен его знает. Противник нас подслушивает, там написано. Ага. Охренеть, тут куда ни пойди, тут везде просто огроменные вот эти здания. Просто вот такая бандура, она вообще выглядит как какой-то дом отдыха, пансионат, я не знаю. И куда ни пойди, здесь вообще куча этого всего. Там и дальше я еще вижу, ё-моё. Охренеть. И все это просто пропало уже. Никому не нужно. Год, кстати, календарь. Это что, снова какой-то актовый зал? Ну, какой-то явно зал такой, где стояла трибунка. Охренеть! Сколько ж тут места просто пропадает, сколько громаднейших, огромных, шедевральных зданий. Вообще как какой-то архив, я не знаю. Ё-моё. Сколько ж тут журналов и папок-то всяких. Полная комната. Это комната какой-то фотопечати, что ли? Охренеть. Личная лестница. Давай-ка там, я там. Да. А я быстрее. Уж. Я только что оценил, что это здание учебки. Вот почему здесь всякие, что-то типа классов. Это все не актовые залы были, а это у нас все классы. Учебка. Что это за опасное приспособление? Что это вообще такое? Ядерный заряд деления. Ничего себе. И он еще с розетками, с вилками. Он как-то, походу, мигали лампочки, когда обучали что-то где-то. Макет, схема ДП-63А. Я не знаю, что такое 63А ДП. Старшина в роты. И вот такой классный дядька. Дядька Ленин. Он сделан из стекла, из стеклянной мозаики. Офигеть. Реально сделан из стекла, который уже само отваливается. А, ну это куда ж в ВЧ без этой книжки? На каждой заброшенной ВЧ я нахожу такую книгу. Интересно, что было здесь, в таком же стиле, как там дядька Ленин. А здесь у нас ебная и етодичес, а я литература. Вот.
Ну да, вот это уж точно какой-то актовый зал. Масяня. Подписывайтесь на канал. Да, вот с такой буквой поинтереснее. Это что вообще такое? Что в этих коробочках было? Может, какие-то от старых дискет? Воинская дисциплина. Чему тут учили, а? Кстати, еще плакатик. Тут этих букв девать некуда. Можем еще что-нибудь соорудить. Можно целый алфавит найти. Мы нашли очень много букв. Но вот зачем ты себе такое название канала сложное выбрал? Димош Индастриал. Мы даже из такой кучи его охренеем собирать, так что мы это делать не Настя. будем. Вот Настя кто-то, видишь, тоже смог Буква Т не собрать. доделал. Идем наверх. Это на втором, да? Да, мы еще только на втором. Третий, четвертый, пятый. Нет, слава богу, здесь их 3. И как, походу, здесь был пожар. Слушай, на карте России кто написал? Да, смотри-ка, здесь это карта и надпись «Ты мое все». Троицк, Копейск, Челябинск. Ну ё-моё, ребят, ну Подольск, походу, прям под буквой Т, да, прям под этой палкой, блин. Потому что вот Калуга рядом, Наро-Фоминск. Ну как так, а? Ну надо, блин. А это у нас класс 1999. Кровавые буквы. Помните фильм такой? Где роботы-убийцы, учителя были. 90-х такой трешачок. В 1999 году в школах произошло более 6 миллионов преступлений, включая почти 30 тысяч смертей учителей. Система обучения превратилась в поле боя. Но Министерство образования нашло решение. Идеальное решение. Ты следующий для класса 99-го года. Да кто ты такой? Класс 99-го года. Эти андроиды должны были обучать учеников. Это боевые андроиды. Чтобы закончить школу, нужно выжить. Вот кто бьет на забросках. Вот кто ломается. Кстати, как называется? Блин, я его неправильно поставил. Электрон. Советская Россия. Вот так она сейчас вот и выглядит, ребят. Прям в тему. Вот так выглядит Советская Россия. Вот. Охренеть тут, блин. Просто охренеть можно. Снова какие-то схемы. Ведь все это, наверное, зажигалось, где надо лампочками, все кому-то показывали, объясняли, как, чего. Приемник, передатчик. О, блин. Охренеть. И снова раздолбанные русские ящики. Ну что ж, выпиливаемся мы из здания учебки, потому что мы там еще какое-то здание видели. Я не сомневаюсь, что мы сейчас дальше пройдем и еще кучу зданий увидим. Но здесь можно жить, оставаться, снимать контент и жить. То вот это у нас училище, а напротив еще больше здания, в котором мы еще не были, но не упустим шанса зайти, явно.
А это у нас снова учебка. Это второе здание огромной учебки. Лекционный зал, ребят. Вы посмотрите на эту громадину. Вы представляете, сколько здесь народу вмещалось в этот лекционный зал. Кузькину мать показать можно, стоя за этой трибункой. Боевой путь части. Но походу тут были какие-то фотки или плакаты когда-то. Какой-то малый зал, что ли, типа параллельно тому. Макет какого-то домика. Охренеть, макет какого-то. А, наверное, вот так надо, да? Ё-моё. Макет чего-то большого и огромного с кучей кнопок. Запустим ракету. Сюда макеты в классном таком исполнении. 100% светились, вон всякие лампочки были. Красота. Снова всякие макеты, которые просто уже запылились, по ним все ходят, сталкеры, они лежат на полу. Когда-то они чему-то учили родину мать защищать. Хотите стать прапорщиком? Нажмите паузу и почитайте, что прапорщик обязан. Фу, выбросились из второго здания учебки. Охренеть, вы представляете здесь масштабы этого всего? Тут И все связи это нету. никому не нужно. А вот связи нету. Масштабы вон какие, а связи нету. Что, какой-то летний клуб, такая верандочка. Ну, в общем-то, внимания вообще не стоит. Нужна сим-карта Мегафона, МТСа. Они почему-то внутри теледвашной. Вот она! Давайте засниму с Меня с ней, да ты что? Это как говно на себя намазать. Нет, ты будешь держать. Ну и гаражи, как всегда, не стоящие внимания вообще. Ну что, ребята, как вам войсковая часть Костерева-1, военный городок даже, не то что часть, вы видели эти масштабы? Охренеть, и все это никому не надо. В общем, подписывайтесь ко мне, любимому, Димош Индастриал, вообще просто прям чик, потому что ссылочка будет в описании, не пропустите ее. Ну что, сталкерская поляна. Суздальские напитки. После такого ставка не грех пожрать. И подзарядиться энергией и пирожками местными. Банан. Так, а ну-ка пиво-то покажи там. Местное Тихо. пиво мы еще какое-то 18 взяли. плюс контент. Жалко, я его не попробую, потому что я за рулем. Варварка, пиво. Ну да, что-то интересное такое. 18 плюс. Такого я не видел. Вон он, наш городок, вон там. Здесь еще есть какая-то движуха. А мы на следующий объект.